Стратегия и тактика, сила мысли и ходы, ведущие к победе. В округе состоялись шахматные выходные. Турнир по этому виду спорта провели в рамках марафона «Силы России» и приурочили его к Международному женскому дню. От лица исполнительного секретаря местного отделения партии «Единая Россия» городского округа Пушкинский Михаила Александровича Жданова поблагодарить это Дениса Шабаева, Лобанова Александра для проведения такого мероприятия. В турнире принимают участие дети, пенсионеры, представители некоммерческих организаций, люди с ограниченными возможностями. Самому младшему спортсмену 9 лет, самому старшему 82 года. Сообщество шахматистов в округе большое, собираются и оттачивают мастерство регулярно. Но особенно приятно проводить турниры именно в праздничные дни, такие как, например, 8 марта. Эта игра, во-первых, помогает как и в учебе, особенно что касается точных предметов, таких как физика, математика. Шахматисты, как правило, легко осваивают эти предметы и в дальнейшем помогают и в институте учиться. Шахматистам предстоит сразиться в 9 турах. Всего 162 партии. Участники заполняют таблицу по швейцарской системе. Мы играем блиц быстрые турниры по 5 минут без добавления. Турнир гарантированно заканчивается в течение 2 часов. Потом мы награждаем участников. Я делаю отчет, публикую в соцсетях, соответственно, и таким образом пытаемся продвинуть нашу шахматную жизнь нашего городского округа. По результатам соревнований в общем зачете победителем стал Артем Бенза. Среди ветеранов – Александр Бувин. Среди детей золото у Ивана Тепнева. У девушек победительницей стала Анастасия Лаврентьева. Всего в турнире приняли участие 37 шахматистов. Людмила Ермаков, Сергей Денисов, Мария Головачева, Анна Белова. Новости Большого округа.